Итак, Стас, ты переехал в Варшаву. Это правда? Да, это правда, совершенно верно. А почему ты решил переехать, собственно, в Варшаву после 9 лет жизни в Кракове? Ситуация следующая, ребят. 9 лет я жил в Польше, из них 9 лет я жил в Кракове. В 2020 году перед пандемией я хотел переехать в Варшаву, но началась пандемия, и выехать. Был такой момент во время пандемии, что даже сложно было выйти на улицу, реально. Поэтому все это затянулось, потом началось полномасштабное вторгнение, которое тоже весь этот процесс затянуло, и вот я сегодня здесь. Почему я решил переехать? Варшава. Больше возможностей, больше ивентов, больше комьюнити наших предпринимателей. В принципе, ну, часто клиенты там прилетают в Варшаву. Вот вчера мы встречались с клиентом, он из Китая прилетел в аэропорт имени Шопена в Варшаву, потому что удобные соединения. Ну, как-то так. Окей. И как первое впечатление от города, вот уже не как турист, не как приезжий, а как местный житель? Впечатление отличное. У меня профессиональная деформация, потому что полгода я ездил из Кракова в Варшаву наездами где-то раз в 2 недели. Вот. Но, тем не менее, все равно есть разница между тем, когда ты приезжаешь сюда погостить, и тем, когда ты типа тут живешь. Да? Что могу сказать? Первое, ивентов, разных мероприятий очень много. Для меня сейчас это важно. Я уверен, что через год я уже не буду такой резкий. Но сейчас это важно, это интересно. В Кракове намного меньше интересных, классных, креативных людей. Поэтому первое впечатление — много людей. Второе, много людей, друзей, да, каких-то окружения. Третье, много денег. То есть, если в Кракове ты видишь классную машину, какую-нибудь там, я не знаю, Lamborghini, то 90% что это кто-то из Украины. Вот. То здесь, когда ты видишь Lamborghini, то чаще всего это там условно Lambo на польских номерах. Ну, давайте так, мы про Lamborghini рассуждаем, как бы дай бог, чтобы мы к этому все с вами дошли, да, чтобы ее можно было купить. Но в целом автомобили, то, как одеты люди, то, сколько люди тратят в ресторанах, это все говорит о движухе, о деньгах. Да, как ты говорил, надо жить там, где живут деньги. Поэтому здесь их больше. Да, больше конкуренции, мы можем обсудить минусы, Да. но и... Давай про деньги. Давай, насколько жизнь в Варшаве дороже либо дешевле, чем в Кракове? Значит, дороже. Первое — это дороже. То Прям есть, ощутимо или? ну, кто бы там что ни говорил вам в интернете, но это дороже. Ощутимо ли это? Знаете, здесь есть больше мест, способов, как потратить деньги. Это однозначно. Ну, то есть какие-то классные движухи, да, там рейстики и все остальное. Значит, давайте поговорим, допустим, про садики. Недавно встречался со знакомым, с белорусом, и он говорит: у меня очень большие расходы, очень большие расходы. Я говорю: окей, а какие? Сколько ты платишь за детский сад ребенку? Говорю: наверное, 1000 злотых в месяц. Он такой: нет. Я говорю: 1500? Нет. Я такой: ну ладно. Сколько? Он говорит: 2,5 или 2800 злотых, точно не помню, короче, там 2500 злотых. Капец, Я говорю, как за квартиру в Кракове. как за квартиру в Кракове, да. Я говорю: что там происходит? Им делают тайский массаж маленьким деткам, так ложат их и тайский массаж делают. Танцы, что? Он говорит: ну, супер классные условия. У них каждый там через день их куда-то вывозят, все включено, еда, есть, говорит, уникальная функция, можно поспать. То есть ты такой, типа, оставляешь ребенка, и он там спит вообще, прям в детском саду, в предшколе. Не знаю, стоит ли оно этих денег, но как бы вот эти вот все моменты, они дороже, чем в Кракове, просто потому что тут можно чуть-чуть большего уровня найти сервис, услугу, либо товар. В плане жилья я бы сказал, что на процентов 10 это дороже, но за счет огромного ассортимента, огромного выбора жилья ты можешь найти для себя подходящую конструкцию. Да, Можно найти и на 10% дороже, и на 300%, да? И даже на 10% дешевле. Но вопрос в том, что как бы в Кракове, допустим, или во Вроцлаве, когда ты живешь, ты такой, типа, блин, 15 минут до центра ехать, ну это уже на окраине, да, Угу. то здесь как бы 15 минут до центра, это ты еще где-то живешь в центре, в целом. Угу. Вот в этом может быть разница, и да, расстояния, они будут иметь значение. По поводу расстояний, я, как бывший житель Кракова тоже, да, я понимаю, что действительно Краков можно, если там без пробок, за час объездить прям с одного конца в другой, очень удобно. Насколько
мешает, давит, не давит? Насколько это проблема, вот этот огромный город? Помнишь, мы с тобой смотрели, что можно с одной просто локации в другую добираться час или полтора по самому городу? Насколько это проблема? Тут надо сделать поправку, я не знаю, потому что я живу в центре. Если вам интересно, чтобы я рассказал про место, где конкретно я живу, да, в Варшаве, показал, рассказал, какие там платежи, как мы искали квартиру и так далее, поставьте плюс в комментариях, я расскажу про свой опыт, потому что в Варшаве несется тут такое. Я 9 лет в Польше живу, но даже мне было сложно вообще сообразить. Короче, даже я понял, что реально услуги риэлтора иногда нужны. До этого я тоже так немножко скептично относился, а сейчас понял, что, Ну, даже мне интересно, так что да. у тебя уже есть Ставьте, плюс. ставьте плюс. И в плане твоего вопроса, я не знаю, я еще не так много поездил. А как с коммуникацией вообще? Ну, в С целом, там, ты ж коммуникацией в всё- студию ездишь, да, там, на встречи какие-то, такси, метро, автобусы. С коммуникацией так, я живу в центре, район называется Воля, и здесь в целом я хожу либо пешком, либо максимум на такси. Такси стоит там типа 13 злотых, 15, 20 злотых. Если мне надо будет поехать в Икею, либо там в Ашан, ну да, наверное, я заплачу там 30 злотых в одну сторону, там 25 в другую. Все, вот коммуникация. На метро тоже ездил без проблем. Там 10 минут до метро и в любую точку там добираешься. Тут, по-моему, не так, как в Киеве. Ты с одной станции с конечной до конечной можешь ехать на метро только час. То есть здесь там того метро, оно намного меньше. Окей. Вот. Весь транспорт по расписанию в целом, поэтому, окей. Понятно, если час пик, то плотненько. Расскажи про людей. Насколько здесь отличаются люди? Все-таки Краков, там, как один сказал мой знакомый, там очень удобно стареть. Все Да. такие спокойны, никто не спешит. Чем варшавяне, варшавяки, как правильно, отличаются от жителей небольших относительно городков? Отличаются тем, что, первое, очень быстро сокращают дистанцию. Как и в любой столице, да, типа нет времени на предварительные ласки. Допустим, там менеджмент, который нам сдавал эту квартиру, там девушка полька, да, она вообще такая на лайте, типа, ребята, что вам надо? Это окей, все сделаем. Так, у меня нет времени общаться, я с вами пообщаюсь завтра. То есть люди как бы настолько уже привыкшие отстаивать свои границы, при этом, никто не наглеет, но и тебе не дает понаглеть, да. И настолько быстро сокращает дистанцию, что это, в принципе, это прикольно, это необычно. Последний раз я такое ощущал, наверное, когда жил в Киеве, а это было, ребята, 9 лет назад. Что еще про людей? Разные люди. То есть видно, что есть те, кто работают там просто по найму, есть студенты, есть те, кому тяжело, есть те, кому очень легко, богатые, бедные, умные, красивые, много разных, разношерстного аудитории. Окей. Хорошо. Я сейчас говорил и про поляков, и про наших. Да, То есть, да. типа, Вот сборная. интересно именно про наше комьюнити. Они тоже вот точно так же ассимилировались, точно такие же резкие городские. Знаете, какой прикол? Здесь реально идешь по улице, если это популярное какое-то место, то тебя обслуживают украинцы. Ты украинец, там, который заказывает, рядом белорусы, которые там что-то стоят, общаются. То есть, не знаю, это либо так работает мозг, что он слышит это, да, либо их реально много. То есть, в Варшаве реально очень много наших людей. Особенно в центре. Особенно в центре, да. Окей. Ну и В расскажи. этом плане есть и минус, конечно, потому что приехала куча темщиков, криптовалютчиков, инфобизнесменов, блогеров и всех остальных. И не Сложнее все- найти твердых, да? во-первых, сложнее найти твердых людей, а не там, грубо говоря, пиздоболов, да, тут дельфинчик ставим. А во-вторых, некоторые себя неадекватно ведут. То есть в Кракове, там, во Вроцлаве все как-то, такие более спокойные, то, что сам город подразумевает спокойствие. То здесь реально там, люди газуют на машинах, пафос такой и все остальное. Я от этого отвык, мне это не очень, типа, комфортно в этом обществе находиться. Но это не проблема, тебя же никто не заставляет с ними там встречаться, обниматься. На любой вкус есть общество. Окей. И расскажи про сам бизнес. Как ты видишь? В Польше. Да, у нас канал о бизнесе в Польше. И, кстати, если вам нужна помощь в регистрации компании либо ИП в Польше, в бухгалтерии, в консультациях по бизнесу в Польше, вы можете обратиться к нам
снизу под видео вы найдете все необходимые ссылки. Будем рады вам помочь. Да. Как ты думаешь, вообще бизнес в Варшаве от бизнеса в Кракове чем-то отличается? По направлениям, по Отличается, условиям да. сложности ведения и так далее? Отличается тем, что больше конкуренции, но и больше спрос, да, то, что больше людей. То есть если ты в маленьком городе, грубо говоря, запустишь какой-то проект, и он будет говняным, то, во-первых, быстро разлетится репутация по поводу проекта, да. Он будет говняный на весь Он город. будет говняный на весь город. Во-вторых, как бы, да, конкуренция меньше, но и типа и спрос, и масштабирование не такое. А здесь без проблем ты можешь открыть какой-то средний статистический проект, не знаю, средние клининговые услуги, средние там кейтеринговые услуги, средний товарный бизнес. И это в целом может работать, может идти. Но в некоторых нишах конкуренция настигает, и уже недостаточно быть средним. Вот я общался с поляком, и в теме нерухомості, да, то есть именно как поменялся с початку повномасштабного вторгнення, как поменялся рынок недвижимости в Польше, в частности в Варшаве. То поляки говорят, что наконец-то они это говорят, и они это хотя бы доходят до этого, да, осознают, что да, действительно, украинцы очень сильно поменяли рынок, качество и сервис растет, и тут дальше мнения расходятся вот Диаметрально, да? диаметрально, да. Одни говорят, что типа украинцы, вы нам там все портите, вы заставляете нас поднимать жопу и увеличиваете конкуренцию, поэтому типа с пердолайчеством. Да, а кто-то, нормальные, адекватные поляки говорят, что вау, круто, отлично, давайте действовать и так далее. Потому что Польша все-таки ментально, она ближе, как по мне, к капитализму, типа к Америке, чем к такой социализму, который есть типа в условной Германии. Вот, то есть здесь все-таки есть еще шанс. Есть еще шанс, и здесь отличный средний класс, элита, да, то, что именно средний класс называют элитой. Интересно. Да, не элиту элита. Элита это типа у нас ассоциации такие, что если элита, то это какие-то там миллиардеры, которые пилят бабки, да. А вообще в целом по литературно средний класс это элита считалась. И вот именно здесь хороший средний класс, но в то же время открытая конкуренция и мотивация поляков тоже работать и зарабатывать больше. Окей. Такой еще вопрос ты затронул, да, там поляки, то, что говорят про украинцев. Как относятся в Варшаве к украинцам, в целом к иностранцам? Чем-то это отличается от того, что есть в Кракове или нет? Мне рассказывали про кейсы, которые были и по всей Польше, и там в Варшаве, понятно, их больше, что типа там ты садишься в такси, ты таксист, ты садишься, обслуживаешь какого-то поляка, и поляк, какой-то там бухой поляк, слышит, что ты украинец либо белорус, и говорит: о, вы там типа конченые, уезжайте отсюда и так далее. Лично мне это ни разу не попадалось, и скорее всего вряд ли попадется, но типа такое мне говорили. Не хочется нагнетать панику и говорить, что это повсеместно. Я же говорю, лично я ничего не почувствовал, никакой предвзятости. Просто есть ощущение, что здесь такой немножко проходняк, и типа, знаете, они немножко отмороженные все. То есть, огромное количество людей, и тебе там, как бы, иногда ни здрасте, ни до свидания. Не так, как в Кракове, где большое село, все друг друга знают, все интересуются, сколько ты зарабатываешь, и когда украинец Типа приезжает того, да. на богатой машине, местные, которые кучу налогов платят, понятно, они это видят, и они нервничают. Да. Но когда в Варшаве местные приезжают на таких машинах и зарабатывают столько, что им на украинские BMW, Lamborghini и так далее просто настолько плевать, потому что у них у самих столько денег, Да, что они этого просто не видят. Да, вот мы сейчас снимаем видео, сзади тебя стоит Deloitte здание с логотипом. Это огромное здание, я не знаю, там, наверное, этажей 50 точно есть. Если здесь 17 этажей, то этажей 50-70, возможно. Вы же понимаете, кто там работает, да? Явно не программисты за $10 в час. Поэтому, да, денег больше, и у поляков тоже. И поэтому как бы мы тут все размываемся немножко со своими деньгами в том числе. Окей. И в завершение скажи... В чем сила? Да, в чем сила, брат. Кому, как ты считаешь, кому подходит, вот если предприниматель стоит сейчас перед выбором, Да. куда ему заселяться, либо куда ему переселяться, возможно, он хочет каких-то изменений в жизни. Кому подходит больше Краков и подобные городки, да, и кому однозначно столица?
Столица подходит тем, кто, ну, в идеале, да, идеальный портрет, тем, кто до этого жил в столице либо в большом городе. Мгм. Потому что если вы жили до этого в каком-то маленьком городе, в вашей стране, то, ну, типа, тяжело будет привыкнуть к каким-то моментам, особенно к сокращению дистанции и всего остального. Ритм просто убьет, да? Да, и ритм, и все остальное. Понимаете, большой город заставляет тебя гораздо серьезнее относиться к твоему бюджету, и к твоему времени, и к твоей энергии. То есть три вещи. Бюджет, время и энергия. Планировать бюджет, вести бюджет и так далее. Да? И это все про большой город. Мгм. Цена ошибки, ну, большая. Может, если вы снимаете квартиру, может не хватить денег на то, чтобы заплатить. Время, да, если ты хочешь быть эффективен, ты хочешь и по бизнесу успевать, и с семьей время проводить, и, допустим, английский учить, то все, тебе уже надо планировать, потому что, ну, не все находится в одном месте. Большой город, расстояние, тратишь время на логистику. И энергия, люди могут забирать энергию, ненужные проекты забирают энергию, дурацкие действия забирают энергию, Инстаграм забирает энергию, поэтому большой город тебя заставляет системно больше подходить к этому всему. Он тебя, короче, закаляет. Большой город, большие возможности, много пространств, складов, партнерств, денег, локаций, улиц, машин, миллионы просто этих приусов, которые тут ездят, и там каждый третий типа сдает эти приусы. У меня у знакомого там он 5 или 7 их уже купил, сдает их, купил на себя, отдает их в доверительное управление, и ему капает копеечка. Да, немного, да, там не это самое, но, сори, он там каких-то своих, там, условно, 5000 злотых пассивно имеет в месяц. Мгм. Прикольно, ну, то есть он там, и при этом он там на работе работает по найму, да. Вот такие вот конструкции про большой город. Про маленький город, ну, первое, это вам либо надоел уже большой город, либо вы понимаете, что ваш бизнес и ваш образ жизни, ну, как бы не нуждается в новых возможностях, в новых людях, в окружениях и все остальное. Вы как бы уже имеете какую-то семью, может, да, какой-то комьюнити, ну, с которого вам достаточно, то это однозначно маленький город. Маленький город — это про то и для тех, кто точно там супер ценит свое время, кто точно работает там из дома, чтобы никуда не рыпаться. Хотя и в большом городе это важно, да, наверное, сейчас Да. уже. Ну, в целом ощущение другое. Там в маленьком спокойствии, безопасность, семейный очаг, круг Да, и так вот, далее. вот по поводу безопасности давай прокомментируем. Давай. То, что вот у меня такая мысль появилась, допустим, Настя ехала на такси, и в Мгм. большом городе у меня в первый раз появляются мысли по типу настроить вот этот трекер, чтобы видеть, где человек едет прямо и так далее. В маленьком городе как-то, ну, может, я привык в Кракове жить 9 лет, то есть, типа, человек там максимум на такси, в принципе, 15 минут едет. Может, потому что таксисты здесь действительно агрессивные, дороги сложнее, люди Да, и как бы подрезают. агрессия порождает Да, агрессию. да. Окей. Ну, вот как-то так. Вот такой мой первый фидбэк, первое ощущение от полноценной уже жизни здесь, где я на данный момент живу, ну, неделю. То есть это не так много. То есть вот неделю самый свежий отзыв о жизни, который мы записали с тобой. Да, супер. Спасибо. Спасибо. Друзья, спасибо за просмотр этого видео. Если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Внизу под видео вы найдете все контакты нашего героя и на его продукт, если вам нужна услуга, и в целом на него, там, в том числе на его институт. Пишите вопросы в комментариях, что вам еще интересно узнать. И хорошего вам бизнеса в Польше. Если вам нужна помощь в регистрации компании, открытии ИП и бухгалтерии, тоже пишите нам, все ссылки в описании. Попадки!